Вечір добрий усім глядачам телеканалу Скіфі у прямому ефірі. Ми працюємо зараз, і традиційно у цій порі ми говоримо про найголовніші події з життя Херсонщини. Про все, що цікавить нас, сьогодні ми дізнаємося від першої особи. Отже, вітають у нас в студії голова обласної державної адміністрації Андрій Потілок. Добрий вечір. Добрий вечір, Добрийно, давайте розпочнемо нашу розмову із теми, яка напевне цікавить дуже багатьох жителів області. Це Перевезення на транспорті. Минулого тижня ви заявили про те, що розпочинаєте таку масштабну реформу в галузі пасажирських перевезень, що зрештою отримують пасажири і перевізники, які працюють на, на цих маршрутах. Ну, По-перше, я хочу приучити гос госслужбу ОДА, що ми випускаємо не бумаги, ми випускаємо не бюрократичний процес, а ми випускаємо готову продукцію, як завод, я, як примишник. четко для себя выработал, что задача областной державной администрации – это не бюрократические отчеты, стат отчетности, а наша задача – это создание новых рабочих мест, наша задача – это дороги, наша задача – эффективная работа транспорта, наша задача – освещение, наша задача – теплые школы, садики, больницы. В том числе я сегодня вижу проблему в работе транспорта не только города, что но и области. Что у вас не влаштово. Что вы вважаете наибольшей проблемой? С чего нужно начать? Первое, коррупционная составляющая транспорта. Я считаю, что сегодня э, почему не могут покупать транспортные организации новые автобусы, потому что большая составляющая транспортная. Транспортные организации не могут себе отложить деньги на покупку нового транспорта с одной стороны. С другой стороны, фактически я бы назвал это на совещании ОПГ, организованная преступная группа, потому что в этой структуре работала ряд людей, которые организовали так пассажиропотоки, что-то выгодно чиновникам, которые данные держат в вожжи транспортных потоков, а не тем предпринимателям, которые оказывают транспортные услуги. Поэтому они не могут брать на работу тех водителей, которые соответствовали бы определенным требованиям. Поэтому они не могут покупать ту же самую зимнюю резину, поэтому они не могут обновлять транспорт, поэтому сегодня мы не можем менять те же самые остановки, и поэтому ряд-ряд новых вопросов. Мы начали проблему эту прежде всего с иллюстрацией. Тот человек, который возглавлял, возглавлял транспорт в области, не буду называть его фамилию в ряде, по определенным причинам, это человек с моей стороны, у меня есть информация от общественников, от представителей Майдана. Занимался антимайданом активно, не просто активно. Он, он именно он вагонами, поездами возил людей на Киевский антимайдан. Именно он организовал автобусы на Киевский антимайдан. Это не просто тот человек, который которого заставили. Это тот человек, который принимал самое активное участие. И он был звенен. Он написал заявление в моем кабинете по собственному желанию. Мы взяли, мы сейчас взяли совершенно другого человека на, транспорт, на главу департамента. Сегодня он является моим советником, в ближайшее время будет представлен. Это Павел Макиевич, человек, который с опытом, человек, который представляет демократические силы. У меня был с ним достаточно мужской разговор и сказал, что сегодня идет полностью обновление страны, европейские стандарты, демократические ценности, и мы должны сделать эффективную транспортную систему нашей области. Что я в этом вижу? Прозрачность, прозрачность конкурсов прозрачность тендеров. прозрачность сделать так, чтобы сегодня, как, было до этого, до этого транспортные компании, которые, которыми имели те или иные чиновники, роль они были прямыми даже учредителями зачастую, они выигрывали данные конкурсы. У них было 2-3 два, два, автобуса, не более, у них врач и как последующая инфраструктура. Потом впоследствии они нанимали, транспорт, они нанимали транспортные компании, которые и оказывали транспортные услуги в области. То есть фактически была полностью уничтожена сама система конкурентной среды. В будущем что я вижу? В будущем я вижу убрать, убрать коррупционную составляющую, сделать реальные конкурсы. Для того, чтобы транспортные компании, а я это вижу транспортные компании, это будут условия конкурсов 30-50 автобусов, не более. Мы не должны вырастить ни в коем случае монополиста, потому что монополисты будут навязывать свою волю свою волю громаде Херсонщины. А именно эти транспортные компании должны сделать конкурентную среду. И мы ведем желтые карточки, как в футболе. Если на протяжении что конкурс будет выписан так, что должно быть соответствующие, Водители должны иметь соответствующий вид. Это э, форма одежды. Это не должны быть летом иногда некоторые водители даже ездили в шортах. Что, мы, не, мы, что не да. водитель, А мы они смогут поднять много... заработную плату. Будет коррупционная составляющая убрана, могут поднять заработную плату э, непосредственно водителям. Следующее. Ни в коем случае водитель не должен слушать музыку шансон. Потому что это многие женщины, ко мне обращались, что сегодня их внучка, когда едет в школу или в институт, она фактически вынуждена слушать музыку, которую слушает водитель. А зачастую это музыка шансон. Автобусы грязные. Не всегда в зимнее время у автобусов есть зимняя резина. Много-много других проблем. В-четвертых, автобусы ходят не так, как выгодно. Сегодня жителям Херсонщины автобусы ходят, как это выгодно им, часы пик. И поэтому это тоже, тоже важный процесс. Мы на каждом автобусе установим GPS. У нас будут полностью диспетчерские пункты. И мы будем четко видеть, насколько выполняются условия конкурса, где автобус приехал в На одну установку, в другую установку 8.30, в другу установку восім в п'ять і в конічному тоді в тому ліному пункті привіз пасажира вовремя. Андрістер Что, Андрістер это Славович, нам даст? Ви все правильно говорите, да. але зачасту, коли ми починаємо братися за наших перевізників, як відповідь вони одразу вимагають підвищення тарифу об транспортну з корупційну коробкрупсовною составляющую. А я вже сьогодні, може сьогодні провели переговори. со многими транспортными компаниями. Они нам говорят, если вы уберете ту коррупционную составляющую, мы готовы возить по тем тарифам, по которым мы возили. С одной стороны, и с другой стороны, они готовы улучшить качество обслуживания людей. Наша задача, она сегодня зашла команда людей, которые хотят возродить Херсонщину, хотят сделать жизнь людей прежде всего лучше. И с этого начинаю, когда беру людей на работу, начи начинаю встречу. Какая его мотивация, когда он пришел на работу в стену ОДА. И зачастую те же представители бизнеса, которые э, приходят и общаются со мной, я им говорю две вещи. Я не чиновник, я такой же житель Херсонщины, как и он, но сегодня я хочу изменить жизнь к лучшему в нашем городе, в нашем регионе. Поэтому предлагаю ему стать в тому сторону и, и помочь мне возрождать наш Херсон, нашу, нашу Херсонскую область. Я считаю, что мы живем в жемчужине, и сегодня стыдно жить в таком благодатном крае, бедно. Давайте мы сегодня как волонтеры, потому что на самом деле зарплата небольшая у тех же представителей чиновников, и тяжело взять на работу эффективного кризис-менеджера. Сегодня я пытаюсь достучаться до каждого того же представителя бизнеса и, и предлагаю, чтобы они пришли и помогали мне, помогали сегодня мне сделать новую государственную власть, именно и возрождать Економіку на вашого краю через ну, давайте, автобусні перевозки, давайте, создання нових повернемося до перевезень. Міст. От не так давно ви вже були на посаді. Знов розгорталася тема тарифів на, на місько, на міських перевезеннях. Тарифи підняли, ми тепер платимо 3 гривні, але все лишилося так, як і було. Чи не стане, ну чи матимемо який якийсь результат? От ті реформи, які ви сьогодні плануєте провести Сьогодні обласна держадміністрація, ми можемо тільки говорити перевозках між міжрайонних, тому що за тарифи в городі відповідає міський голова Миколаєвка. За якість услуг в городі відповідає міський голова Миколаїнка. за Транспорт за час роботи транспорта. сьогодні, согласно конкурса, транспорт должен работать до 11 часов вечора. Ми того не видим. Поэтому за все отвечает мер города Миколаївка. Як можна дотримуватися графіку, встановити цей графік і змусити перевізників поэтому, дотримуватися графіку на перевезеннях в районах? Поэтому Люна сьогодні ми будемо показувати ефективну качественную роботу в рамках той. В того региона, который сегодня доверил мне Петр Алексеевич Порошенко, это меж, это областные перевозки. И мы будем показывать эффективную работу. И мы, кстати, будем требовать работу эффективную со стороны города. Сегодня многие, я смотрю, месседжи, которые я заявил на совещаниях, а на, да, на совещаниях есть представители той же самой партии Батькивщина, которые также имеют тесные стосунки с Миколаенко. Я, я потом увижу, я потом слышу через некоторое период времени, э, через неделю-две что они согласны, они тоже вводят какие-то реформы. То есть мы будем создавать конкурентную среду. Областная державная администрация будут создавать европейские стандарты жизни, и пусть и в том числе и в транспортной среде, пусть подхватывают Градська власть і подстраюється на більш на булі ефективний спосіб управління. Ви також говорили про реконструкцію автостанцій. Якщо взяти на за приклад, автостанцію, яка знаходиться біля центрального ринку, то там вже давно намагаються навести якийсь лад, але справа і нині там сміття, якийсь безлад, все лишається як і було. Чи реально зробити це? Далі у сьогодні є проблема, сказана з тим, що К сожалению, нет неопределенной системности в работе органов государственных органов власти. То есть каждый говорит, моя работа – перевозки, другой говорит, моя работа – вокзал, третий говорит, а я отвечаю только за туристическую часть. И даже у нас нет в регионе генпланов Железного порта, Скадовска и Лазорного в том числе. Сегодня те же автоперевозчики не могут стоять в правильных местах. И на вокзале, ЖД-вокзале, когда приезжают туристы в наш город и хотят добраться до железного порта Скадовского, Лазурного, Генического, они вынуждены стоять между автобусами, мотоциклистами, где-то в углу. Это что не способствует развитию туристического направления. Туризм – это одно из экономических направляющих нашего региона. С другой стороны, они когда приезжают в тот же железный порт Скадовск-Лазурное, там также нет автостанции. Эти автостанции заставлены ларьками, заставлены, другими спородами. Сегодня областная державная администрация возьмется за упорядочение, прежде всего, и инфраструктуры для перевозок. То есть мы четко выделим территории, обла облаштуем их, сделаем так, чтобы автобусы будут приезжать, и наши туристы нашего региона смогут выйти, спокойно пройти к своему пансионату. И наша задача сделать наш край туристически привлекательным. Это даст возможность создания новых рабочих мест, даст возможность поднять уровень жизни Херсонщины. Это мы будем делать поэтапно. Да, сегодня я в стенах администрации работаю 60 дней. Да, дуже много планів. Ну всі ці плани виполніли. Команда у нас молода, професіональна, і ми будемо поступательно наводити порядок в нашій області. Ну от ви щойно згадали, що на посаді голови обласної головолови обласної державної адміністрації ви вже два місяці. Я думаю, що громадськість вже чекає якогось звіту. Чи плануєте ви проводити якісь такі звіти, зустрічі з громадськістю? Можливо, це стане традиційним. Буде введений якийсь розклад, коли люди просто зможуть прийти і послухати, що. удалось сделать? На самом деле я встречаюсь с громадкой, с общественностью постоянно встречаюсь. И мне доставляет большое удовольствие встречаться и с студентами, и с общественниками, Красным Крестом, афганцами, пенсионерами. И мы так группами, у нас сегодня мы делаем, скажем так, революцию. У нас мы делаем, сделали департамент внутренней, внутренней политики, информационной политики. У нас 32 человека, мы, я привез молодого человека, 28 лет, двумя высшими образованиями человек, представитель Западной Украины, влюбился в Херсон и помогает сегодня мне выстраивать экономическую и политическую составляющую нашего Херсонского края. Да будучи глава департамента. Сегодня он формирует новую команду, формирует новый подход. Сегодня патриотические ценности, прежде всего, во главу угла у нас стоит, во главу, главу угла стоит администрации. Мы объединяемся вокруг единой цели, помощь украинской армии, помощь волонтерам. Сегодня первая задача – воспитание, патриотическое воспитание и молодежи, и патриотическое воспитание в целом всех жителей Херсонщины. Сегодня Херсонщина – это блокпост. Сегодня очень важно настроение, политическое настроение наших жителей. Поэтому именно данный департамент представляет представитель западної україни то чоловік который не просто любить україну тот чоловік который сепаратизм у нього запах ви ну, знаєте на у нас і на півдні дуже багато людей які щиро люблять україну я думаю що не треба порівнювати нас із західняками у нас чимало патріотів але, але я згодна з вами в тому що не всі громадські організації довіряють владі да, не всі. поэтому я сьогодні пер... я говорю при зустрічі з, з общественними організаціями я говорю я не чиновник Да, я работал в реальном секторе экономики, был директором предприятия, завода, два года был народным депутатом, но это не есть чиновник. А только я чиновником стал 60 дней назад. Но я себя не ощущаю чиновником. И даже общаясь с теми же самыми чиновниками, я им говорю абсолютно другие вещи. Я, я возмущаюсь, бью кулаком по столу, я говорю, не надо сегодня нам, жителям Херсонщины, Документы, бумаги, отчеты, большое количество бумаг, которые сегодня производит областная державная администрация, меня возмущает. Моя задача создавать Готовую продукцию. Готовая продукция, Алена, повторяю вам, это теплые школы, садики, больницы, дороги, освещение, качественный автомобильный транспорт. И самое главное, новые рабочие места, которые даст возможность поднять уровень жизни жителям Херсонщины. Я третически повернусь до своего попереднего запитания. Чи передбачаются регулярные звиты головы областной державной администрации Обязательно. Администрации Постоянно. Перед Постоянно. Ну, хочу сказать, что, Алена, для меня сегодня, прежде всего, очень важно не словами, а делами показывает свою любовь к родине Херсонщине. И мы сегодня видим аэропорт, самолет, который летает регулярно рейсами в Стамбул. Сегодня, я вам обещаю, в ближайшее время заработает паромная переправа Стамбул-Херсон. Сегодня мы уже имеем ряд инвестиционных проектов, чем глобальных инвестиционных проектов. Один из них это развитие мелиорации на нашей Херсонской земле. У нас избраны народные депутаты, это молодые ребята, которые будут лоббировать законопроекты, которые дадут возможность открыть второе дыхание Херсонщине. То есть есть вопросы с землей, миллиардативной землей. Сегодня есть проблематика, которая, она вроде бы небольшая, да, связанная что разная цена на, на землю, которая, которая имеет воду, которая не имеет воду, допустим, один участник, один хозяин земли, через которого идет канал, не хочет воду иметь, а тот, который конечный, конечный потребитель воды, хочет воду иметь. Мы хотим это все упорядочить, создать правила, также сама работа на земле, и делать так, чтобы жители Херсонщины, представители села, представители сельского хозяйства, могли получать постоянно высокую доходную часть, чтобы херсонская земля давала хорошее урожая, И все будет в конечном итоге заключаться повышением уровня жизни херсонщины. А это все идет от экономики. Я часто чиновникам говорю такую фразу. Не, давайте забудем, что кто-то придет, дядя, и даст нам деньги. Не будет такого. Сегодня я вижу первую проблему. На одного работающего в реальном секторе экономики жителя херсонщины на шее сидит пять чиновников. А должно быть наоборот. Должно быть 5 работающих жителей Херсонщины на одного чиновника. Сегодня наша задача создавать новые рабочие места. И тогда будет подниматься уровень жизни на нашей Херсонской земле. А сегодня, к сожалению, у нас почему такой низкий уровень жизни, почему такие низкие заработные платы? Потому что испорченная неправильная экономика. И поэтому я не чиновник. Я сегодня работаю по совести, как представитель реального сектора экономики, как представитель бизнеса, который еще три года назад сражался с той же самой властью, которая, которому не давала работать, не давала создавать новые рабочие места. Я сам сталкивался с проблемами открыть завод, открыть предприятие, получить лицензию, получить ту или иную справку. Теперь сегодня я сам сижу в этих стенах, и первое, что я говорю фразу каждому чиновнику, не дай бог, я узнаю, что один, хотя бы один предприниматель пострадал, хотя бы один предприниматель не получил вовремя лицензию, бумагу или справку. Сьогодні наша задача це та розвитку бізнесу. Сьогодні Наша Но задача ви зараз про, коруп... про, про а, факти корупції, які дуже часто спостерігалися, як ви кажете, при минулій владі. Я хочу згадати вчорашнє засідання ради оборони і представники тієї ж громадськості заявили про факти здирництва із підприємців, які перетинають адміністративний кордон із Кримом. Як ви вважаєте, знову ж таки повертаємося до проблеми корупції? Виявляється її не так легко викорінити. Як побороти це явище? Знаєте, з допомогою общественності вчора ми проділи раду оборони, ми пригласили на раду оборони общественності, волонтерів, людей, які активно допомагають армії. І встала жінка, якою я її прекрасно знаю, по Майдану, Майдану Херсонському, Київському. То вы понимаете, что людей не будет на говорить. Наговорювати... абсолютно правильно поставила вопрос, вопрос, но она поставила вопрос, говорит, я хочу, говорит, я имею факты коррупции и на границе. И мне кажется, что там незаконно пересекают контрабанда. Очень мне понравился, как был ответ пограничника, который предложил данной женщине стать волонтером. Он пообещал получить разрешение в Киеве, потому что это погранзона, и предложил, чтобы она собрала группу людей и эти же самые женщины были волонтерами, контролировали сегодня, насколько прозрачно работает граница. Я, кстати, эту идею поддержал, сказал, что то, что касается областной державной администрации, мы готовы подготовить справки, бумаги, все. и если есть желание там находиться 5-10 волонтеров, пусть они вместе с пограничниками, таможниками контролируют, как работает граница, таможня, пограничники. Потому что сегодня недополучение бюджета, это прежде всего удар по украинской армии. Я очень хорошо, что у нас есть закон 27 сентября, который сегодня дает возможность, то есть это когда Крым является свободной экономической зоной. Завтра, раньше у нас не было до 27 сентября возможностей декларирования грузов, то есть товары, которые шли туда или обратно, шли как бы без таможенного оформления. А теперь сегодня идет таможенное оформление. Сегодня можно контролировать данный процесс, чтобы каждая копейка шла. Бюджет государства. А я думаю, сьогодні деньги необхідні армії. Сьогодні необхідні деньги для барноспособності нашої України. Ну От щодо обороноздатності області, вчора піднімалося дуже багато, дуже важливих питань, і е, на превеликий жаль, ще лишаються питання, які важко вирішити. Це зокрема забезпечення військових теплими мобільними вагончиками. Ви сказали, що не всі будівельні організації відгукуються на вашу пропозицію допомогти. В чому справа? Вы знаете, мы нестандартно решаем многие вопросы. Я не... Зачастую проблему решает чиновник таким образом, что надо деньги в бюджете, надо провести сессию областного совета, потом районного совета и провести через казначейство. На это уходит месяцы. Когда я услышал, что есть проблемы у военных в теплых вагончиках, ко мне к народному депутату обращались Представители строительного бизнеса в Киеве обращались, потому что на них давила власть Влада, Влада Януковича, которая фактически давила на любого представителя бизнеса еще буквально недавно. Я помогал со своей стороны, насколько мог депутатскими запросами и бороться с чиновниками, которые хотели их поставить, которые хотели не, не давали работать э, строителям. Сегодня, когда я им позвонил и попросил, помогите, пожалуйста, сегодня нам, жителям Херсонщины, нашим военным, потому что сегодня холодно и не совсем оперативно сработали военные и попросили у меня данные вагончики. Надо вагончики уже сегодня. И мы не можем времени ждать, когда будут финансирования. Четыре вагончика теплых, больших, комфортных. Еще строители набили данные вагончики дровами, положили туда печку, Сколько нам еще передали чтобы сюда, наши уже были отозвалась, в об, отозвалась активно управление дорог херсонских, также, также нам оказала помощь в вагончиках. Понятно, что начал, начали звонить наши представители областной державной администрации, бизнесу, не могут найти вагончика. Вы знаете, мы сегодня работаем в режиме сложном. Рядом в 100 километрах от нас российский оккупант. Территория Крыма. Поэтому я сказал военным, проведите военную разведку. Говорю, у вас есть разведчики? Проведите военную разведчику. Покажите пальцем, где есть эти вагончики на территории Херсонской области. Я пообщаюсь с предпринимателями. Я думаю, постараюсь достучаться до каждого. Потому что когда сегодня бабушка отдает свою пенсию, когда студенты отдают свою стипендию, когда сегодня каждый житель Херсонщины старается помочь армии, я уверен, что каждый... Я думаю, с предпринимателями надо разговаривать. Надо разговаривать не обязательно по-мужски, а просто по-человечески, по-людски, не обижая его. И прежде всего объяснить, что этот вагончик сегодня защищает его семью, его детей, его папу и маму. И я думаю, что обязательно он поможет. Нашої української армії. і от у нас лишається кілька хвилин до завершення ефіру. Хочу е згадати і про вашу заяву, зроблену на на вчорашньому засіданні ради оборони продавати е така пропозиція продавати кримчанам воду за європейською ціною. Наскільки це реально? Оскільки, якщо підрахувати, справді ми могли б отримати чималі гроші, Ви е я читаю, нас треба залучати нестандартні підходи. А ну, чи можемо ми вирішити це питання да. на нашому обласному рівні? Ви знаєте, я сьогодні глибоко цим питанням зайнявся. Вчора на радіо оборони я здав таку задачу, поставив, відповів на питання журналістам. Якщо сьогодні Росія продає, продає газ братському народу України, хоче європейську ціну, а ми, вона нам продає навіть не по європейській ціні, вона продає Україні газ по ціні в середньо взвішено вище, ніж Германії, Словакії, Венгрії, тому нам вигідно покупати зачастую по реверсу газ, То же самое в он процентов 20 продает дороже, чем в Европе, э, в россии нам газ. Почему мы должны отдавать воду на бесплатной основе? Мы, тоже, мы также должны отдавать воду по среднеевропейской цене за, за цену технической воды. Я, про, я забил Google в интернете, проанализировал цена кубометра воды, технической в Европе, стоимость 1 евро. Сегодня Украина территорию, до территории Крыма. Вот там в год назад, два года назад мы давали миллиард кубов воды. То есть фактически миллиард евро Российская Федерация должна Украине за воду, если будем отдавать Крыму воду. И я считаю, эта цена обоснована. Мало того, начали сегодня поступать мне звонки от журналистов, киевских журналистов, что насколько это обоснованная цена, много ли это. А и, что кажут в чем... министерстве? Так мало того, я, как бы, я же человек производства. Я пригласил себе, у нас находился сегодня с визитом, а мы, мы в ближайшее время ждем президента на территорию Херсонщины, мы готовим проект развития мелиораций. У меня как раз находился с визитом академик, который занимается вопросом мелиорации. Я сел с ним, мы полчаса рассчитали формулу стоимости воды, которую бы сегодня продавали бы мы для России, средневзвешенную цену. Так вот, структуру себестоимости воды, которую мы продаем России, надо, надо сразу электроэнергию, а воду надо поднимать на 20 метров высотой для того, чтобы дать, дать Российской Федерации. С одной стороны, содержание канала. Идут потери воды во время эксплуатации канала. Потом во время эксплуатации канала есть территории, где, где необходима подкачка воды, где просто необходима работа насосов. Это электричество. Чтобы дать воду Российской Федерации, то есть территорию Украины, у нас необходимо содержание Каховского водохранилища. Вот есть вот такой город Никополь, который находится территориально, ниже, ниже, северо, ни, ни, ниже Каховского водохранилища. Так там работают насосы на постоянной основе для того, чтобы откачивать воду. Потом данный канал надо строительно укреплять. Работать большое, большое, количество, большое количество сотрудников. Я вам хочу сказать больше, мы рассчитали среднезвешенную цену на март месяц, если взять затраты, которые эти цифры были у меня, себестоимость одного кубометра воды была 13 гривен. А если мы возьмем и проанализируем, что в марте какой был в марте курс доллара, то как раз равен 13 гривен равен равно 1 евро. То есть сегодня 1 евро это цена не только политическая, среднеевропейская. Эта цена абсолютно обоснована. Если завтра Российская Федерация э, будет претензии предъявлять Украине, что они мы дали им воду, я думаю, надо вопрос рассмотреть на кабинете министров, что стоимость воды должна быть ниже 1 евро за 1000 кубометров. Это в бюджете Украины 1 миллиард евро. Я дякую вам за такие Пояснення я дякую, що ви прийшли до нашої студії. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головою обласної державної адміністрації. Це була програма від першої особи. Спілкувалися з Андрієм Потіловим. На сьогодні це все. До наступної зустрічі.